Здравствуйте, ребята! Сегодня мы будем рисовать вот такую красивую птичку, сидящую на цветущих ветках. Чтобы сделать такой красивый рисунок, мне понадобится карандаш, ластик, кисточки, толстая и тонкая кисточка, палитра, гуашевые краски и баночка с водой. Мы начнем рисунок, намечая, где какой предмет у нас будет находиться. Итак, моя птичка будет примерно вот здесь. Птичка будет сидеть на веточке. Веточка дерева у нас меняет направление несколько раз. У веточки есть толщина. И веточка, которая поначалу была толстой, становится тоньше. Мы нарисуем еще одну веточку, которая будет уходить вверх и также несколько раз менять направление. Вот так она становится уже. Мы нарисуем веточку еще здесь. Вот так наша веточка поменяла направление один раз, второй, третий и четвертый. Теперь мы нарисуем тоненькие веточки. На толстых ветках всегда есть тонкие, а на них еще тоньше и меньше. Нарисуем еще здесь. Вот тут можно еще увести в край листа ветку. Где мы еще можем нарисовать веточку? Вот здесь. Также ветка несколько раз меняет направление. На тонкой ветке есть ветки еще тоньше. Смотрите, веточки мы никогда не рисуем вот так. Это куриная лапка. Так мы веточки не рисуем. Я провела палочку. С одной стороны нарисовала ветку, поднялась чуть-чуть выше и нарисовала ее с другой стороны. Также можно сделать и тут, и вот здесь. Где еще можно нарисовать веточки? Тут. Можно эту веточку сделать даже с толщиной. Тут еще нарисовать ветки. Где мы еще нарисуем? Здесь. Смотрите, на карандашик нужно давить. Я вам потом скажу, зачем мы будем давить на карандаш сейчас. Так, нарисовали еще здесь. И вот тут еще можно вниз, в край листа увести ветку. Так, и на ней нарисовать еще ветки. У нас еще осталось тут пустое пространство. Мы его тоже должны заполнить. Так, эти веточки смотрят вниз. Эта веточка будет смотреть вверх. Также моя ветка несколько раз меняет направление. Дерево у меня готово. Теперь я буду рисовать птичку. Туловище птички похоже на овал. Вот такой вот овал мы нарисовали.
Сейчас мы должны сделать ей голову. У птички нет шеи, то мы голову рисуем здесь. Так вот чуть-чуть соединяем голову с туловищем. Здесь вот у нас будут крылышки. Одно крылышко у нас будет с перышками. И второе крылышко. Одно крылышко мы видим полностью, а другое чуть-чуть только, потому что оно с другой стороны, и мы не видим его полностью. Что еще нужно нарисовать птичке? Хвостик. Рисуем мне вот такой длинный красивый хвостик. Тоже с перышками. И осталось птичке нарисовать ножки. Одну ножку будет видно хорошо, лапку, а другую лапку будет видно чуть-чуть. Так, сделаем птичке пальчики. Вот так. 2 впереди пальчика у нее, 1 сзади. Вот так. Птичке еще нужно будет нарисовать глазик. Это мы сотрем. Нарисуем здесь глазик. Кружочек, внутри еще кружочек. И сделаем ей клювик. Вот такой вот. Это будет верхняя часть клювика и нижняя часть клювика. Вот такая вот птичка у нас получилась с вами. Теперь мы начнем уже работать цветом. Я беру большую кисточку, намочила кисточку, отжала. Сейчас я намешаю голубой цвет. Напоминаю, как мы намешиваем голубой. Я беру синий. Обязательно мою кисточку, отжимаю ее, чтобы она была чистая. Чистой кисточкой я беру белый, чуть-чуть, вот так. Так, мне нужен темно-голубой, поэтому я беру больше синего и меньше белого. Вот таким вот голубым цветом я буду закрашивать небо. Смотрите, из-за того, что я давила на карандаш, мои карандашные линии видны под краской. Для этого нам и нужно было давить на карандаш. Я закрашиваю небо кисточкой, веду слева направо. Напоминаю, что мы кисточкой не ведем туда-сюда или вот так вот мы не рисуем. Если у меня закончился цвет, я могу намешать еще. Смотрите, чтобы небо не получилось очень прозрачным, а то будет некрасиво. Краска должна быть густо намешанная на палитре. Вы берете много краски из банки, и синего, и белого. Но при этом у вас должно быть больше синего и меньше белого, чтобы ваш голубой был не очень светлым. Если мы сделаем слишком светлое небо, на таком небе у нас будут не так красиво смотреться белые цветочки на цветущих ветках, на цветущих деревьях. Так, я закрашиваю фон полностью, не забываю про уголки.
меня закончилась краска, я намешала еще. Смотрим аккуратно, чтобы не закрасить птичку. Ветки вполне можно закрасить, рисунок мы все равно видим, а птичку закрашивать не надо. Кисточкой я по-прежнему веду только в одну сторону. Так, я все закрашиваю. Осталось совсем чуть-чуть. Если вам кажется, что фон слишком светлый, можно еще раз пройтись по фону. Закрасить его еще одним слоем краски. Тут у меня, например, недостаточно темно, поэтому я закрашу еще раз. Лапки тоже можно закрасить, это ничего страшного. Так, теперь мы приступаем к птичке. Смотрю снова на картинку. Смотрим на окрас нашей красивой птички. Давайте мы начнем с головы птички. Я взяла коричневый. И сейчас мне нужно еще намешать оранжевый. Оранжевый — это красный и желтый. Вот я их смешала. У меня получился оранжевый. Я добавляю в коричневый. Можно отсюда взять краску, добавить сюда. Вот такой вот у меня получится цвет. И этим цветом я начинаю делать голову птички. Я веду кисточкой по форме. Глазик не закрашиваем. Вот так вот это будет голова. Еще у нее вот здесь вот у птички оранжевенькая. Перед хвостиком. Сейчас мы сделаем туловище и крылышки. Для этого в голубой, который у меня уже есть на палитре, я возьму капельку черного. Капельку, совсем чуть-чуть. Так, можно еще капельку. У меня получится вот такой вот цвет. Темно-синий. И им я буду делать вот такие вот мазочки. Смотрите, между мазочками у меня остается свободное место. Его я потом закрашу другим цветом. Я делаю это для того, чтобы показать, что у птички есть перышки. Птичка не гладкая. Вот так. Сделаем перышки. Возьмем еще цвет с палитры.
Сделаем перышки тут. Покажем перья на крылышке, на одном и на другом, и на хвостике. Если цвет закончился, я могу взять еще капельку черного и добавить в голубой, который у меня на палитре. Вот так. Теперь оставшиеся я закрашу, оставшиеся белые места я закрашу коричневым. Я мою кисточку, беру из банки коричневый цвет и заполняю свои пробелы. У меня синий смешался, высох еще не до конца, поэтому у меня эти два цвета красиво смешаются на работе. Вот такая вот с переливами птичка получится. Так, где крылышки, я веду длинные ровные линии. А здесь короткие мазочки. Так, теперь можно взять тонкую кисточку, тоненькую. На тонкую кисточку я возьму черный чуть-чуть. На самом кончике я вот такими вот точечками сделаю глазик и кружочек вокруг глазика. Так, теперь нужно сделать клювик. Я ставлю кисточку и веду в одну сторону. Верхнюю часть клювика можно сделать коричневым цветом. Вот я взяла коричневый, поставила кисточку и веду в одну сторону. Заметьте, у меня рука находится на работе, не на весу, а я положила руку на лист. Мне так легче будет рисовать. Так, пока наша птичка высыхает, можно ей добавить перышек здесь. Так, вот тут. Добавляем вокруг нее. Вот так, в одном направлении мазочки. Вот я провела мазок, оторвала кисточку от листа. Провела мазок, оторвала кисточку от листа. Вокруг глазика на голове я делаю ей перья, чтобы птичка была пушистая и красивая.
Вот так. Угу. Теперь птичка уже похожа на птичку. Я возьму коричневый, тот же самый. У меня крылышко уже чуть-чуть подсохло. Я отделяю крыло от туловища. Руку кладу на лист. Кисточкой провожу в одну сторону. И обвожу крыло, одно и второе. Можно еще раз подчеркнуть эти длинные перья. Вот так. Теперь мы будем делать веточки. У нас фон уже высох, можно вот так потрогать. Я беру цвет, который называется охра, вот такой вот песочный. Если у вас нет такого цвета в наборе, его можно смешать при помощи желтого. Взяли желтый, потом помыли кисточку, отжали ее, взяли коричневый. Получилось охра, песочный цвет. В песочный цвет мы добавили чуть-чуть больше коричневого. Вот. И теперь будем рисовать ветки. Я беру тоже тонкую кисточку, вот так кладу ее плашмя. Рука у меня по-прежнему не на весу, а на листе. И вот так вот я веду кисточкой по направлению ветки снизу вверх. Закончилась краска, беру еще с палитры. Опять веду кисточкой вверх. Так. Если кисточкой тяжело рисовать, значит берем на нее еще водичку. Опять я веду кисточкой вот так по направлению движения. Эту теперь рисуем. Вот она поменяла направление, еще раз поменяла, еще раз поменяла. Рисую теперь веточку, на которой сидит птичка. Можно ей закрасить лапки, потом их нарисуем отдельно. Вот так мы провели одну, вторую, третью, теперь четвертую. Для того, чтобы наша ветка казалась объемнее, ее можно с одной стороны вот так коричневым цветом подчеркнуть. Только с одной стороны. Можно взять еще коричневый из банки. Только с одной стороны подчеркнуть ее. Угу. Нужно еще здесь. Угу. Теперь мы возьмем только коричневый отдельно. Только коричневый. И как я буду рисовать тонкие ветки? Я положила кисточку, провела линию, убрала ее. Провела линию, убрала.
провела, убрала, провела, убрала. Вот так вот. Одно движение кисточки. Так, у меня одно движение кисточки. Каждая тонкая веточка — это одно движение кисточки. Мы тут забыли дорисовать. Сейчас дорисуем. Опять я ставлю кисточку и неотрывно веду ее по листу бумаги. Так, теперь давайте оставшиеся тонкие ветки дорисуем. Опять одно движение кисточкой. По карандашной линии. Карандашные линии мне видно хорошо, поэтому мне будет нетрудно проводить кисточкой по карандашной линии. Смотрите, еще какая может быть ошибка. Если вы взяли кисточкой, провели вот так, или проводите кисточкой вот так, это неправильно. Наша ветка будет толстая и некрасивая. Наша веточка должна быть тоненькая, и я рисую кончиком кисточки. Вот так. Возвращаемся к нашей работе. Продолжаю дорисовывать веточки. Одна веточка — это одно движение кисточки. Здесь у меня все веточки смотрят вверх. Здесь у меня веточка меняет направление. Так, где у меня еще остались ветки? Вот здесь. Вверх. Вверх. И вот такая у меня здесь дуга вниз. Дуга вниз. Дуга вниз. Здесь у меня вверх веточка смотрит. Напоминаю, не рисуйте куриные лапки. Куриные лапки — это некрасиво. Здесь у меня опять дуга вниз. Здесь дуга вниз. Здесь дуга вниз. Вот так. Теперь мы хорошо помоем кисточку. Возьмем большую. Если мы большую еще не успели помыть, моем ее сейчас. Хорошо отжимаем. Берем много белого. Этот белый обязательно разводим на палитре. Вот так, чтобы краска равномерно распределилась по кисточке. И теперь мы будем рисовать уже сами цветочки на ветке. Я буду рисовать белые цветочки. Смотрите, чтобы у вас на кисточке не было очень много белого. Я буду рисовать белые цветочки на каждой маленькой веточке. Вот так, смотрите, вот я кисточку провела, брала, провела. Вот, одно касание кисточки — это один маленький мазочек.
Можно еще делать вот так. Здесь они будут короткие цветочки. Давайте здесь постараемся сделать вот так. Здесь цветочки ближе к нам, они будут больше по размеру, чем цветочки, которые далеко. Так, еще нарисую здесь такие цветочки. Смотрите, у меня на каждом цветочке по 5 лепестков. Так, под птичкой еще сделаем. Делаем еще здесь. Тут можно сделать этот цветочек дальше, поэтому он будет маленький. Раз, два, три, четыре, еще 5. Пятый. Я ставлю кисточку и убираю. Ставлю и убираю. Вот у меня получилось 5 лепестков. Закончилась краска. Беру еще. Делаю еще цветочки. Тут получился большой. Ничего. Смотрите, из-за того, что у нас с вами фон темный, белые цветочки смотрятся особенно ярко. Если бы у нас фон был светло-голубой, то наши цветочки на светло-голубом фоне бы терялись. Их было бы либо плохо видно, либо совсем не видно, и они были бы не такие яркие. Так, сделаем еще вот здесь такой цветочек, который от нас отвернулся. Так. Опять попробуем делать вот так. Угу. Раз, два, три, четыре. Еще 5 здесь. Можно еще маленький сделать. Дорисуем еще цветочки тут. Так, вот тут у нас еще пустое место. Здесь нарисуем цветочек, который оторвался от ветки и летит. Здесь еще у нас будет цветочек лететь. Угу. В середине моих цветочков можно сделать желтую сердцевинку.
вот такой вот. Просто точечка в середине цветочка. Маленькая точка. Смотрите, чтобы точка не получилась больше, чем цветочек. Точка должна быть маленькая. Здесь точечки будут больше, потому что цветок ближе к нам, и он больше. Вдалеке будут вот такие маленькие точечки, потому что сам цветочек маленький. Здесь побольше. Не забываем обязательно мыть кисточку, прежде чем брать новый цвет. Так, цветочки, которые не распустились, они слегка розовенькие. Как намешать розовый цвет? В тот белый, который у меня уже есть на палитре, я добавляю красный, темно-красный или ярко-красный, какой хотите. У меня получается вот такой розовый. Я беру примерно одинаково розового, красного и белого. И у меня получается вот такой розовый цвет. Я нарисую цветочки, которые еще не раскрылись. Смотрите. Раз мазочек, два. Так, раз, два. Можно еще чуть-чуть красненького добавить, чтобы розовый был чуть-чуть ярче. Так. Еще нарисуем здесь. Так, тут нарисуем. Не забываем на каждой веточке нарисовать. Это цветочек, который оторвался от ветки. Угу. Что мне еще нужно дорисовать на цветущих деревьях? Чего нам не хватает на наших деревьях еще? Давайте сделаем листики. Листиков у нас будет немного. Совсем чуть-чуть. Вот мы нарисуем немножко листиков. Чуть-чуть. Совсем немножко. Много листиков пока быть не должно. Вот так. Если хотите, можно дорисовать еще цветочки. Можно еще дорисовать в промежутках, которые у нас остались. Но все полностью, конечно, не нужно закрашивать цветочками всю поверхность листа. Какой-то цветочек можно сделать вот розовым. Угу. Еще можно у птички, можно в клювике цветочек нарисовать для красоты.
Так, дорисовываем цветочком серединки. Желтенький, вот так аккуратно. Кончиком кисточки делаем маленькую точечку. Угу. Так, чтобы наша птичка смотрелась поярче, я возьму розовенький и кончики крылышка сделаю вот такими вот светлыми мазочками. Это украшение такое будет у птички. Так. Здесь можно сделать светлую точечку, подчеркнуть глазик, чтобы он казался более живым. И кое-где, если нам еще хочется, можно сделать светлые перышки, чтобы птичка была нарядная, красивенькая. Вот так. Итак, не забываем, что у птички есть еще лапки. Я беру темно-коричневый и обвожу ей лапки. 2 пальчика впереди, 1 сзади. 1 лапка и 2. Если лапка высохнет и потеряется, сольется с цветом веточки, можно ее еще раз будет закрасить. Вот такая вот красивая птичка на ветке у нас с вами сегодня получилась.